Vážení kolegy, я очень рад быть между так много друзей. И я буду я попробую говорить по-русски, а если вы не понимаете, я продолжаю по-французски. Хорошо. Меня будет помогать доктор известь домен. Эпилепсия и аутизм – это старый проблем. Больше 60 лет назад видели, что есть связь между эпилепсией и аутизмом. Обе патологии вовлекают снова около 8% детей, обе начинаются до 4 лет возраста. Эпилепсия у детей, страдающих аутизмом, в 10 раз чаще, чем в контрольной популяции, и наоборот. Эпилепсия и аутизм связаны особенно до возраста 5 лет или от 10 до 15 лет. Ассоциация чаще встречается в случае неврологических расстройств или умственного задержки. Ранняя эпилепсия является более резистентной, поздняя эпилепсия более мягкой. Некоторые дети с большим количеством спайков имеют аутистический регресс с началом эпилепсии. Это ребенок 3 годах, психомоторная задержка с рождения, ходьба около 22 месяцев, отсутствует речь. Контакт ухудшился в 26 месяцев, и ЭГ показывает диффузные спайки. Это не функциональные спайки, а диффузные спайки. И видят, что есть маленькие судороги, это поздние спазмы. И это очень трудно идентифицировать этот тип эпилепсии, которая начинает после года жизни. Потому что спайки у детей с аутизмом очень часто, больше 50% случаев. На видео-ЭЭГ 24 часа у больных с аутизмом 59% имеют спайки и аномалии движения, которые думают, что это приступ. Но лишь немногие из них имеют судороги на видео-ЭЭГ. Нет никакой корреляции между наличием спайков и регрессией. Спайки и в школьном возрасте характерны идиопатической эпилепсии 48%, но во сне спайк вольный в 60% случаев.
Итак, регрессия не является следствием эпилептической активности. Это функциональнее пиквольни, как у роландической эпилепсии детей. ЕЭГ в значительной степени связано с более тяжелой формой аутизма. 12 детей с первичным аутизмом и умственной отсталость имеют эпилепсию. А 20%, если умственная задержка тяжелая. 60% детей, страдающие вторичным аутизмом, имеют эпилепсию. И поэтому эпилепсия является вторичной причиной аутизма больше, чем самого аутизма. Что такое причинно-следственная связь? 1/3 детей с аутизмом имеют регресс речи от 2 до 3 лет. Есть части спайк волны, 35%, а 22% без приступов и 13% с эпилепсией. Там нет никакой различия в частоте потери речи в зависимости от наличия или отсутствия аномалий ЕЭГ или эпилепсии. Дифференциальная диагностика очень важная. Вынужденная нормализация 2,5 до 9 года возраста, 2 до 7 лет после первого приступа. И Landau-Kleffner синдром, которого вы знаете очень хорошо все. Есть итак 3 различные ситуации. Ранняя эпилепсия приводит к аутизму. Эпилепсия усложняет аутизм, и эпилепсия и аутизм являются следствием одной и той же причины. Первый. Ранняя эпилепсия приводит к аутизму. Эпилепсия в первый год жизни возраста развивает социальных навыков. Миоклоническая энцефалопатия новорожденный, младенческие миграторирующие приступы, синдром Веста, туберозный склероз, эпилептический статус высочным поражением. И что это механизм? Различно. Визуальная агнозия, височная, потому что это место, где есть интеграция восприятия, вовлечение обеих сторон, длительность эпилептической активности и вклад подкорковых структур. Это пациент я видел из Англитеры. После 2 эпизода статуса эпилептика. И не давали
лечение, потому что был фебральный. И был поражение в мезиальный височный лоб, и после третий статус тоже был некрозис другой стороны, и сейчас он аутистик, он с мультирезистентной эпилепсией. Vigatrин может увеличить когнитивную функцию, когда перестает спазмы. И эти дети имеют развитие, как если у них была эпилепсия фокальная. Это пациент с фокальные субклинические спайки, устойчивые после контроля синдрома Веста с абрилом. И внутриченный разряд были регистрированы на стереоэлектроэнцефалограмма, и он улучшался много после хирургии. И это PET-скан, который показывает, где есть гипометаболизм у детей с аутизмом. Без эпилепсии. И были идентифицированы факторы риска аутизма при инфантильных спазмах. Височное поражение, как энцефалитис, герпетик энцефалитис, кисты, гипометаболизм на ПЭТ, дисплазия с очень ранними судорогами и глиоз гиппокампа. И другие факторы, постоянные судороги больше 2 месяцев, постоянные спайки после гипсаритмия, височные или лобные приступы. Это показывает случаев синдрома Дауна. Когда я был ребенок в медицине, мой учитель сказал, что не надо давать гидрокортизон или стероиды, когда есть задержка с синдромом Веста. И это верно, что синдром Даун, у них есть задержка. И поэтому были много пациентов, которые никогда не принимали стероиды. И они продолжали с эпилепсией мультирезистентной. И они были очень аутистичны. А когда мы начинали лечить эти пациенты с гидрокортизоном, мы видели, что факторы аутизма уменьшились много, и что эпилепсия, резистентная эпилепсия, была очень меньше. А возраст начала эпилепсии не один
одна причина аутизма. Потому что у синдрома Древе, который начинает в средние первого года, аутизм очень мало. А при мутации PCDH19 частота много больше. Потому что эпилепсия особенно височная, темненная. И эти области очень важно, чтобы развить перцепцию. Второй – это появление эпилепсии у детей, страдающих аутизмом. Характеристика эпилепсии – это что приступы часто фокальные или без вторичной генерализации. Аномалии ЭЭГ могут быть височные, центральные, передние и иногда затылочные. Эпилепсия височная в большинстве случаев. Начало с подросткового возраста от 10 до 15 лет, особенно после 12. Обычно доброкачественная, сохраняет несколько лет, не больше. Для девочек более тяжелая. Там нет никакого повреждения мозга, чтобы объяснить приступы. Чему нас учит развитие мозга? Пути между мезиальными и неокортикальными фасичными структурами является постепенно, очень медленно, в течение первого 10 лет возраста. У подростков есть эпилепсия, которая начинает между 10 и 20 лет возраста после статуса эпилептикус второй год возраста. И это связывается с поражением гиппокампа. А возможно, что есть тоже височная эпилепсия, а в младенце, а только если есть поражение в неокортикальные области. Это показывает дисплазия направо. И это мы можем понимать, когда мы видим это, потому что показывает, что ребенок обучение семантика больше, чем эпизодическая память. Эта память является очень медленно в течение первого 10 лет возраста. Итак, мы помним, что мы видели после 3-4 года
возраста. А раньше мы не помним. Потому что эпизодическая память нет до 3-4 лет возраста. И это гиппокамп. А обучение семантика – это неокортикальное, только неокортикальное. И поэтому, если есть дисфункцию височная область, это может являться очень поздно. Итак, височная эпилепсия есть два типа фокальной височной эпилепсии. Неокортикальная и миелоидная. Неокортикальная эпилепсия может начаться в младенстве, а мезиальная эпилепсия требует зрелости мезиальных структур. И аутизм способствует эпилепсии в подростковом возрасте, потому что существует височная дисфункция, главным образом в мезиальных отделах. И вы видите, что есть глиоз в копанке налево. Третий – это эпилепсия аутизма, которые имеют общую этиологию. Может быть метаболические этиологии, как дефицит креатина, фенилкетонуria, дефицит фолиновой кислоты, SSADH, аденосин лиазия и митохондриальная. Может быть тоже хромозомные этиологии, как дупликация 15 или трисомия 21, колетовая хромозома 14 или, может быть, генетика. Есть много ген. Туберозный склероз, ARX, CDKL5, PCDH12 и другие. Какая стратегия диагностики при подозрении генетической причины? На практике мы можем делать, если есть дисморфия или другие неврологические нарушения, причинять CGH-аррей. Это как кариотип, а очень острый. Если нет дисморфии, вполне возможно, что ген участвуется, но список длинный. CGH-аррей может тоже помочь, особенно если есть делеция гена или интрагена. Сегвенирование генома возможно только при наличии собственного
фенотипа у нескольких пациентов. Потому что в его отсутствии существует больше 20 возможностей, и никто не знает, какие от этих 200 возможностей это патоген в один случай. Часто ген продуцирует эпилепсию, аутизм или оба в одной и той же семье. Должен быть общий нейробиологический механизм, а какой? Эффект лечения. Карбамазепин у ребенка с аутизмом может ухудшить приступы, а также может улучшить аутизм. Некоторые противоэпилептические препараты, вальпроат, могут улучшить аутизм, иногда не изменяя наличие спайков, психомоторные действия возможно. И наоборот, можно управлять ЭЭГ с помощью вальпроата без модификации аутизма. В случае приступов нет никаких доказательств пользы на аутизм от применения противоэпилептического препарата. Это показывает, что в одной семье есть пациенты, у которых есть эпилепсия, и другие, у которых есть аутизм. А нет пациента с обеим. И я видел в Алжире два близнецы. У одном была эпилепсия, очень важная эпилепсия с синдромом Веста и Ленокс-Гасто. И были много спайки, волны и все. А другой близнец был аутистичный и никогда был эпилептический. А что очень интересно, это что ЭЭГ в литературе скажут, писано, что ЭЭГ нормал. А когда я вижу это, для меня не нормал. Почему не нормал? Потому что это пациент, у нее 4 лет возраста, а ритм это 4 Гц, не 8, а нет спайки. Если нет спайки, нормально. И я видел другой пациент с РКЛ5 мутация. И у него был синдром Веста, и перестали спазмы с комбинацией вигаватрин и зонегра. А потом он был ужасно точный. И я сказал, можете показать ЭЭГ? И ЭЭГ показывает абсолютно похожие действия, медленно затылочная. И вчера с доктором Томенко мы видели пациента, который был эпилепсия
от рождения. До 2 месяца жизни мы не знаем, какая причина. И мы видели ЭЭГ, который тоже показывает действия очень медленно. И я думаю, что это значит, что есть активность очень великая ингибитория, как ГАБА. И возможно, что есть взаимность с эпилепсией. Классический образец эпилептогенеза у взрослых – это что или есть возбудимость, или есть слишком много возбудимости, или есть или торможение очень меньше, очень... И у ребенка с эпилепсией избыток тоже возбуждения, а тоже есть торможение, потому что у этого возраста есть много синапсий, больше, чем у взрослых. Вы видите, что частота есть большое развитие аксонной и дендриты, которые уменьшатся после 10 лет возраста. И это объясняет, почему есть эта курва. Уменьшится, как сказать, the circulation. Циркуляцию. Циркуляцию больше около 5-10 лет, чем позже. И поэтому, если у пациента есть увеличится и возбуждаемость, и торможение, а тоже с дезэкилибрием между возбуждаемостью, это НМДА, и торможение, это ГАБА, это продуцирует эпилепсия. А если вы даете лечение, которое уменьшит возбуждаемость, это продуцирует, это перестает приступов, а это продуцирует, не уменьшит ГАБА, увеличит ГАБА обычно. И это продуцирует слишком много торможений. И это может объяснять, почему есть аутизм. И аутизм является зеркалом эпилепсии височной темнистой области. Превышение ГАБА, передачи или высокое соотношение ГАБА-НМДА производит первичный аутизм. Это гипотезис. А наоборот,
избыток передач НМДА или высокое соотношение НМДА-ГАБА производит эпилепсию. Но уже тепличная эпилепсия нарушает функционирование височно-теменной области. Она производит аутизм тоже, который сохраняется после исчезновения эпилепсии. Височно-теменная область имеет разные развития первые 2 года и интегрирует сенсорные восприятия, особенно слуховизуальные. Это объясняет, что аутизм связан как повышением и понижением торможением, так как 2 популяции смешиваются, и когда исчезает причина, вы ничего не понимаете. Спасибо за внимание.